Добрый день, я Саша Козырев. Я начальник секретной лаборатории по изучению воды. И сегодня я вам открою одну из наших тайных разработок. Мы с вами изготовим подводную лодку из обычного яйца. Для этого нам понадобится емкость, обычная и соленая вода. Если мы возьмем яйцо и положим его в воду, то видно, что оно утонуло. А если же вода будет зеленой, то она всплывет. Это этим же и объясняется, что в море плавать легче, чем в реке. Ну и как же нам из этого сделать подводную лодку? Все просто. Возьмем яйцо, положим в обычную емкость и добавим чуть-чуть воды. Обычно. и сейчас добавим соленой воды и в какой-то момент яйцо будет находиться в толще воды и вот наша подводная лодка получилась спасибо большое за внимание всем пока желаю вам удачных экспериментов